Итак, начинаем делать декоративный камин своими руками. В первую очередь собираем конструкцию из коробок, чтобы камин был прочнее. У меня коробки из Leroy Merlin размером 40 на 30. Нужно 5 штук. Шестая коробка нужна для поддержания формы, вот как на видео. Я временно ее установила посередке, чтобы камин не съехал. Первым делом мы снимаем замеры, чтобы порезать нужные детали из пеноплекса. Деталек вышло 12 штук вместе со столешницей и с низом камина. Здесь я начинаю клеить. Первым делом я клею передние колонны. Клей у меня из Fix Price, очень хороший. Уже сделан третий камин с ним, и все в порядке. Очень довольна. Еще дополнительно немного ИПВА. Вот, клею колонны. Сверху немного добавляю тяжести, чтобы они хорошо закрепились. Вот, и жду. Жду, пока закрепится, и начинаю потом клеить боковые части. Получается, я собираю его как лего, чтобы передняя часть камина была единой. Вот как на видео, видите, немного выходит за края, где-то 2 сантиметра передняя колонна, для того, чтобы вот так сложить и было красиво. Здесь я подготавливаю детали для задней стенки камина. Их вышло 2 штучки. Они входят в эти 12 штук. Затем я обклеиваю окошко камина. Там 3 детальки, точные размеры я укажу либо в самом видео, либо в комментариях. Также клею клеем из фикса и добавляю ПВА. Здесь начинается самое интересное. Здесь я расчерчиваю кирпичики размером 10 на 6. Так, начинается важный этап. Я расчертила кирпичики, сейчас будем их выжигать. У меня нет паяльника, поэтому это будет газ. И вот такая вот штука. Я не знаю, брала в инструментах у супруга. Правда, я ее законтачила, оставила ее, она заржавела, но не суть. В общем, мы хорошенечко ее нагреваем. Обязательно рядом должен быть стакан с водой, либо кружка с водой, потому что, ну, это пеноплекс. Вот. Так. И вторая полоска. И вот. Еще нужно ножиком зачищать эти штуки, чтобы они не подгорали. Как бы иногда их сразу чистить. Вот. И таким образом мы выжигаем наши кирпичики. Они получаются очень натуральными и смотрится сам камин очень стильно с такими кирпичами. По времени это занимает примерно 2 часа. Запаха почти нет никакого от этого выжигания.